Я в бой бросался с головой. В не просил смерти, и невиновен, что живой остался в этой круговерте. 75 лет назад, 5 июля 1934 года, в одном из парижских госпиталей умирал человек. Здесь, в чужой стране, он был одинок и никому не нужен. А ведь с тех пор, как все было совершенно иначе, прошло совсем немного времени. Еще каких-то 13 лет назад он был главнокомандующим 100-тысячной армии, и казалось, в его руках находится будущее его народа. Имя этого человека стало одним из символов нашей гражданской войны, кровавой и беспощадной. Имя это Нестор Махно. 27 октября 1888 года в село Голи-Поле Александровского уезда Екатеринославской губернии. В этот день, в этом месте на свет появился Нестор Махно. Когда в церкви крестили младенца, случилось нечто. Вдруг у священника, проводившего обряд, загорелась тряса. Пожар был пустяшный, всего лишь подгорел рукав. Но люди, вспомнив примету, тревожно зашептались. Большой разбойник родился. В церковной книге появилась запись, Нестор Михненко. Это настоящая фамилия батьки. За свою яркую жизнь символ гражданской войны оставила себе много противоречивых воспоминаний. Однако главная и по сей день неразгаданная тайна, связанная с именем Нестор Махно, это его глад. По сей день многие историки и археологи, не просто рядовые обыватели, не теряют надежды найти таинственное золото Махно. Считается, что свое сокровище он зарыл где-то в украинских степях. До сих пор никто не может назвать ни его количество, ни точного места, где оно было закопано. Армейская казна а именно ящик с сокровищами, были найдены в селе Гавриловка. Это возле знаменитого Дебривского леса, примерно в 50 километрах от Гуляйполя. Откуда это все известно, это документальное свидетельство из протоколов допроса Ивана Лепеченко. Мариуполь тесно связан с именем Нестора Махно. Но больше всего руководители повстанческой армии напоминает улица Екатерининская, современный проспект Ленина. Кажется, некоторые здания здесь до сих пор помнят присутствие батьки. Родом Нестор Махно был из бедной крестьянской семьи. У родителей он был пятым сыном. Назвали Нестор, что в переводе с древнегреческого «вернувшийся с победой» или «вернувшийся на родину». Школьные знания Нестор схватывал на лету, а с 12 лет он начал зарабатывать на хлеб. Уже с ранних лет в характере Махно проявлялись вспыльчивость, злость и упрямство, упорное неприятие всякого насилия над собой. Наступил 1905 год, вся Россия словно сорвалась и покатилась по революционному хапам. Стрельба из-за угла и взрывы самодельных бомб стали привычной повседневностью, и это радикально изменило жизнь стран. Он связался с революционной бандой. В гулей поле сложилась террористическая группа из 15 молодых людей. Их целью была борьба с помещиками за свободу народа. Начали с вымогательства ограбления купцов, а закончили нападением на почтовую карету и убийством двух полицейских. Вскоре группу взяли, следствие тянулось долго, и лишь в 1910 году суд вынес приговор – смертная казнь через повешение. Однако на момент совершения преступления Нестор был еще несовершеннолетним, как все думали, ему тогда не было 21 -го года. Будущему анархисту удалось избежать виселицы, казнь была заменена пожизненной каторгой. Из петли шею махну вытянула чистая случайность. Дело вот в чем. Рожден-то он был в 1888 году, а родители его записали в 1889 году. Так делали для того, чтобы слишком юных сыновей не отдавать в армию, держать их больше при хозяйстве. И вот эта в общем акция, этот шаг родителей спас ему впоследствии жизнь. Московские бутырки. Здесь Махно отбывал свое наказание. Здесь же впитал в себя основные идеи анархии. Сошелся с анархистами, читал литературу. Таким путем будущий батька вошел в круг профессиональных революционеров. А здесь еще и внезапно грянула февральская революция 1917 года, и все заключенные, как мученики самодержавия, оказались на свободе. Уже в конце марта Нестор вернулся в Гулиеполе, где, проявив лидерские качества, быстро стал вождем пока еще местного значения. При поддержке местного населения Нист разбирается председателем Крестьянского союза, а затем и Польского совета. Его мечта – создание республики вольных хлеборобов. Никакого правительства, все вопросы решаются на уровне народа. Махно был настоящим лидером, несмотря на небогатырскую внешность, говорили современники. Главное, что отличало его от остальных – это глаза. Взгляд батьки Махно оставил след в душе далеко не одного человека. Более польская учительница, подруга последней жены Махно, Галина Кузьменко, Марина Сухогорская, оставила свое описание батьки. Сначала я думала, что только мне делается страшно, когда он взглянет на меня своими серыми, холодными, стальными, прямо-таки какими-то гипнотизирующими глазами. Но потом оказалось, что самые заядлые разбойники-махновцы не выносили этого взгляда и начинали дрожать мелкой дрожью при каждом пристальном взгляде батики. Существовало ли золото на самом деле? И не являются ли все разговоры о кладах Махно обычными домыслами и сказками? Ведь покинув Россию и перебравшись в Париж, мистер Махно оказался в полной нищете. Но если зарытые сокровища всего лишь вымысел, то куда же тогда пропало все золото от многочисленных экспроприаций и грабежей, которыми славилась войско Нестора Махно? Попали единожды к махновцам ценности, когда они взяли Екатерина Славу, а люди отнесли все ну, свои сбережения в ломбард сдали, а махновцы в ломбард конфисковали. Конфисковали, вот когда попали махновцам какие-то, ну, махнув какие-то ценности. Вот. Эти ценности потом закопали. Проспект Ленина, дом 39. У этого здания есть своя тайна. Со стороны проезжей части этот дом имеет два этажа, приходится двора, их три. Здесь в 1919 году находился штаб мистера Махно. Говорят, что батька жил на втором этаже. Республика вольных хлеборобов – это хорошо, но чтобы защищать дело революции, надо искать поддержку. Чтобы ознакомиться с деятельностью анархистов, Махно выехал по маршруту Ростов-на-Дону, Саратов, Тамбов, Москва. Во время поездки в столицу батька встречался с вождем революции. После беседы с Ильичом Махно покинул столицу, чтобы продолжить вооруженную борьбу с оккупантами и герьмочиной. Достать билеты до дома Нестору Ивановичу помог именно Ленин. Позже, гуляя польским анархистом, Махно писал. Общими усилиями займемся разрушением рабского строя, чтобы вступиться самим и вести других наших братьев на путь нового строя организуем его на началах свободной общественности, содержание которой позволит неэксплуатирующим чужого труда населению свободно и независимо от государства и его чиновников, хотя бы и красных, строить всю свою социально-общественную жизнь совершенно самостоятельно у себя на местах, в своей среде. Переломный момент в жизни Нестора наступил во время немецкой оккупации. Вернувшись из Москвы, Махно сходил посмотреть на родное село. Гулиполе занимал батальон Бадьяр под командой офицеров австрийцев. Дом Махно оккупанты сожгли, двух старших братьев расстреляли только за фамилию. Немцы начали выкачку продовольствия, пуская в ход разные средства. Крестьяне таким событием, естественно, довольны не были. Вот тут-то и появился атаман, смелый и популярный. Теперь звезда Махно засияла еще ярче постепенно силы Махно росли, а главное росла слава. Армия батьки Махно росла как на дрожжах. В гражданскую войну легендарный Нестор Махно дважды брал Мариуполь и дважды же посетил Мариупольский банк. О пропавшем золоте батьки Махно можно было слышать еще в советскую эпоху от тех людей, чьи отцы и деды воевали в составе Махновской армии, будучи выходцами из Мариуполя, Бердянска и Гуляполя. О сокровищах крестьянского атамана упоминали авторы многочисленных трудов о Махновщине, появившихся в период перестройки. Но и в том и в другом случае утверждалось, что Махновское золото осталось в Украине. Вопрос был в другом. Утеряны его следы навсегда или кто-то все же распорядился этим богатством? Когда ГПУ уже начало, так сказать, хорошо, а ГП, ГПУ, ну, КВД, ГПУ, они работать умели, вот. эти ценности были выданы, их забрали. И когда уже, я не помню, то ли Ивана Лепечина, то ли кого-то провели на это место, он пока вот здесь было закопано, а там уже нет ничего. Оно уже в органах. Гостиница «Континенталь». В свое время в этом здании присутствовал руководитель первой й дивизии Павел Дубенко и его супруга Александр Калантай. Не обходилось это место и без визитов Батькмаха. Сейчас дверь здесь закрыта. Да и визитов никто не ждет. Об организаторских и полководческих способностях Нестора Махно сейчас можно судить только по историческим сводкам. Однако главная инновация, которую многие историки приписывают батьке Махно, это изобретение самого мощного оружия времен Гражданской войны. По сей день считается, что именно Нестор Махно – родитель Тачанки. Собрав отряды против немецких и австрийских оккупантов, он первым поставил пулемет на легкую рессорную полоску. Несмотря на конфликты с правительством большевиков, в военном отношении отряды махновцев выступали на стороне красных. В 1919 году Махно говорил. Главный наш враг, товарищи крестьяне, Деникин. Коммунисты все же революционеры. С ним мы сможем рассчитаться потом. Сейчас все должно быть направлено против Деникина. Военные успехи махновцев осенью 1919 года были удивительными. Численность войск Батьки перевалила за 80 тысяч человек. Повстанцы взяли Мелитополь, Никополь, Бердянск, Екатеринослав и Мариуполь. Деникинцы очень эм, держались за Мариуполь, потому что стояла эскадра. Французская рейде, потому что в порту было сосредоточено большое количество важных грузов, оружия. И э, красные, используя Махно, бросили на этот э, важный участок именно его части надеясь на то, что э, как можно больше погибнет махновцев, в принципе, красные уже входили в противоречие с э, Махно. Мистер Махно презирал деньги и не оставил своим наследникам ни на гроша. Однако его клады закопаны по всей Украине, считают многие историки. Некоторые до сих пор не потеряли надежду их отыскать. Загадочное сокровище не дает покоя и мариупольскому журналисту Виктору Сухорукову. Вот настолько его заинтересовал, что он решил посвятить ему часть своей пьесы о жизни телохранителя батьки Махно и Ванили Печенко. Тима легендарного батьки давно стала для Виктора Сухорукова не чужой. Сейчас он задумывается над написанием книги о перипетиях русской гражданской войны. Может быть, я знаменитом кладе что-нибудь написать удастся. Легенд об этом ходит много. Я неоднократно встречался с людьми, которые прибожили, что и бабушка, и дедушка едва ли они собственноручно его закапывали и знают точно место. Называется и подземные ходы в районе управления милиции городского и городского драмтеатра. Называется Синая площадь, другие места. Легенда о Мариупольском кладе распространена в интернете, в литературе. Балкон на здании редакции газеты «Приазовский рабочий». По некоторым сведениям, именно с этого места Батька Махно обращался к мариупольцам. Утверждать однозначно это нельзя, но предположить можно. А что, здание построено в 1902 году и расположено вблизи штаба черноармейцев. Мариуполь дался махновцам без больших потерь. Штурмом города руководил начальник 1-й заднепровской дивизии Павел Дебенко. При освобождении города были захвачены 3,5 миллиона кодов угля, бронепоезд, 18 исправных паровозов с подвижным составом, 2 катера и два парохода. В экспозиции Мариупольского краеведческого музея представлена целая плеяда греков-командиров местных повстанческих отрядов. В любой из группировок были и положительные герои, и проходимцы, желающие нажиться на чужом горе, занимавшиеся откровенным разбоем и мародерством. Махно за подобную самодеятельность расстреливал. За взятие Мариуполя Нестор Махно был награжден орденом Красного Знамени. На этой уникальной фотографии батька запечатлен с орденом Красного Знамени на груди. Снимок сделан в 1919 году. Поселок Волонтеровка, улица Брестская. Именно здесь раньше жил личный телохранитель Батьки Махно Иван Лепеченко. Стены уже не те, говорят местные жители. Да и от самого здания мало что осталось. Единственное, что напоминает о прежнем доме Лепеченко, это полы и черепица. Бывший махновский командир Каретников утверждал, что золото атамана Григорьева было зарыто в одном из курганов неподалеку от Днепра, в районе Никополя. По другой версии, сокровище спрятано в заповеднике Каменные могилы. Но самый большой клад по преданию спрятан под Старобельском. Все, кто прятал его, погибли. Возможно, сам Махно, умирая в 1934 году, открыл тайну кому-то из соратников. По крайней мере, сейчас об этом остались только догадки. Правнушка первой жены Нестора Махно Анастасии Васецкой Алена Саяпина считает, что в ли хоть один из предполагаемых кладов сохранился до нашего времени. Я маленькая была, мы часто ездили по этим местам голиаевским, любили останавливаться в лесах. Вот и ну, я задавала вопрос с родителям, почему так перекопана земля, почему столько много нарытых ям? Вот, возможно, уже тогда шел поезд, может кто-то уже тогда знал об этом кладе. Отношения махновцев с красными не стояли на месте. Попутчики до первого перекрестка пытались использовать друг друга, как могли. В начале июня 1919 года Махно разорвал соглашение с советским правительством. Сразу же после этого приказом Льва Троцкого Махно объявлен незаконно закона за неподчинение командованию. Осенью 1920 года правительство Красных вновь предложило батьке в военный союз. В этот раз желая использовать боеспособные части повстанцев против генерала Врангеля. 2 ноября 1920 года Махно в последний раз подписал соглашение с командованием Красной Армии. В ходе боев за Крым черная и красная кавалерии разбили белые войска в Рангеле. Гражданская война была окончена. На следующий день красная кавалерия предательски с тыла напала на Махновскую. Отряд батьки был разбит. В 1921 году батя с остатками своих людей бежал в Румынию. Оттуда весной 1922 года с женой Галиной Кузьменко перебрался в Польшу. Поляки больше года продержали их в Варшавской тюрьме. Там же в тюрьме у Нестра и Галины родилась дочь Елена. После освобождения супруги Махно переехали в Восточную Пруссию, а после этого добрались до Парижа. Здесь батька перебивался случайными заработками, политической деятельностью практически не занимался, но написал мемуары много болел. 16 мая 1923 года министр Махно отправил письмо своим друзьям, в котором писал. «После подобных странств я обретаюсь ныне в Париже. Среди чужого народа и среди политических врагов, с которыми так много ратовал, впереди у меня одно только задание – добраться до родных мест. О, если бы мне это удалось, я был бы счастлив и, не раздумывая, снова вступил бы в кровавую борьбу с притеснителями народа и свободы. 6 июля 1934 года. Парижский госпиталь. В этот день и в этом месте Нестора Ивановича Махно не стало. На 13-м году эмиграции батька умер в парижском госпитале от туберкулеза. Это произошло в 6 часов утра 6 июля. Хоронили Махно на кладбище Перла-Шес. Тело было сожжено в крематории, а урна с прахом замурована в стене. Противореча значению своего имени Нестор, вернувшийся на родину, батька так и не смог вернуться домой. Прах Нестора Махно хранится во Франции. Ну а тайна клада батьки до сих пор остается неразгаданной. Как человек, который не имел достаточного образования, а военного, систематического, тем более сумел объединить под свои знамена и удерживать столь большую армию. Махно это символ нашего такого бунтарского духа, который не должен мириться с несправедливостью. В народе четко закрепился миф о Махно не просто как о лидере, как о военачальнике, как о руководителе повстанческой армии, а как представители народного интереса. Проклинайте меня, проклинайте, Если я вам хоть слово солгал. Вспоминайте меня, вспоминайте, Я за правду, за вас воевал, За тебя угнетенное братство, За обманутый властью народ. Ненавидел я чуванство и парство, Был со мной заодно пулемет. И тачанка летящие пулей, Сабли блеск ошалел и подвысь, Почему ж от меня отвернулись Вы, кому я отдал свою жизнь? В моей песне ни слова упрека, я не смею народ упрекать. А чего же мне так одиноко, не могу рассказать и понять. Вы простите меня, кто в атаку шел со мною и пулей сражен. Мне бы о вас полагалось заплакать, но я вижу глаза ваших жен. Вот они вас отвоют, отплачут, и лампады не станут гостить. Но ну, а батька не может иначе, он умеет не плакать, а мстить. Вспоминайте меня, вспоминайте. Я за правду. За вас воевал.